Штат, лично я возглавил сегодня в Одессе. За каких-то 12 часов выпал, можно сказать, месячный план по осадкам со снежным заносом. И сегодня из снежного заноса было вытащено более 70 грузового, автомобилей грузового транспорта и других пассажирских машин. Службы МЧС полностью работают на повышенном, повышенном режиме. За каждой, за каждой дорогой, практически за каждой развязкой, которая нам известна, и, э, сложным пересечением при сложном пересечении при каких-то высоких подъемах, закреплены э, руководства главного управления МЧС в детской области. Все подразделения готовы к выполнению боевой задачи. Я думаю, что мы справимся, надеемся на улучшение погоды завтрашнего дня.

Андрич, водитель автовоза. Я ехал с Соличевска в Одессу. Получилось так, что погода очень плохая. Я застрял на перекрестке, сидел очень долго. Здесь подъехали МГС и помогли меня вытаскивать. Еще чуть-чуть и уже практически меня вытащили. Спасибо вам, что вы есть такая служба. Только нужно, чтобы эту службу немножко это модернизировать. Но очень Против такой техники слабая у нас техника. Еще, во-первых, еще Советского Союза осталось. Это хоть хорошо, хоть такая есть. Но нужно модернизировать. Начальник главного управления МЧС э, Одессы. Он проезжал мимо, чисто символически остановился, посмотрел, спросил, что случилось. Я говорю, что ж может случиться, если я застрял на перекрестке. То он взял, вызвал э, машину, которая сейчас будет он вытаскивать меня. Спасибо начальнику МЧС Одессы, потому что он посочувствовал и помог приехать приехала машина, которая вытащила меня. voy